По словам Кедми, Ближний Восток является довольно специфическим регионом в рамках налаживания сотрудничества и крепких отношений. Это сложилось в результате исторических событий. Все страны, которые ранее приходили на Ближний Восток, хотели лишь его завоевать, поэтому состояние тревожности можно понять. Россия и лично Владимир Путин изменили эту тенденцию. Президенту РФ удалось сделать то, чего другим лидерам не удавалось. Он пришел помогать, а не захватывать. Россия с каждым годом укрепляет отношения с ближневосточными странами, и видно, что они сами хотят сотрудничать. Ведь РФ доказала, что единственный для нее враг в регионе – террористы, которые являются угрозой для абсолютно всех государств. Особенно отчетливо положительное влияние РФ видно по отношениям с Саудовской Аравией, власти которой всегда были негативно настроены против России. Теперь же весь политический цвет страны съезжается в РФ на переговоры, страны вместе работают над ростом цен на нефть, саудиты даже хотят закупить в РФ комплексы противовоздушной обороны С-400. Раньше аналогов американскому оружию для саудитов не было. Очевидно, что подобное положение дел не устраивает Штаты. Помимо того, что они уже потеряли влияние на Ближнем Востоке, от них все чаще отказываются ближайшие союзники в пользу отношений с Россией. От этого США скрипят зубами. Ведь ничего другого они сделать не могут. Изначально политика американского руководства в последние годы, в том числе на Ближнем Востоке, была построена на попытках ослабить Россию. А тут Египет и Саудовская Аравия против воли Вашингтона укрепляют отношения с РФ. Это положение является проигрышем для политики Штатов, подвел итог эксперт. А что, вы думаете по этому поводу? Поделитесь своим мнением в комментариях под видео. А также подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые интересные видео. До новых встреч!